Блин, не удержался, нужно было показать. Настолько красиво. Я не знаю, камера передает это место или нет. Наверное, нет. Вижу, что нет. Но, блин, так красиво. Здесь дубовая роща. Дубы, блин, так красиво. Там река, там роща. Сплошные дубы. Блин, так красиво, ребята. Слушай, ну место называется Скрыгалов. Деревня. Сюда немножко проехать надо. Но, блин, красота. Слушай, настоящее Полесье. Просто хотелось поделиться, я не знаю, ну красиво. Очень красиво. Ну, как-то так. Ладно, все. Всем пока.